Руководители 4 отделов Госкомитета по управлению госимуществом и приватизации представили отчеты о проделанной работе. Одна из первоочередных задач отдела управления – осуществление контроля над своевременным поступлением платы за аренду объектов госсобственности в бюджет. Арендной платы в 2018 году начислено 23 миллиона рублей. В бюджет внесено 21 миллион. В течение года разработано 12 проектов постановлений о сдаче объектов в аренду, из них решением правительства одобрено 5. Чтобы выявить незадействованные, находящиеся на консервации объекты, во второй половине 2018 года была начата проверка эффективности использования республиканского имущества, отраженного на балансах учреждений и ведомств. Всего было проверено более 30 организаций. Могу с уверенностью уже назвать некоторые объекты, которые сегодня, находясь в собственности государства, в ведомствах, не оформлено никак. И ни один объект еще не запущен. Вот ресторан 1, 2, это ИАМ, ЗАЯМ, да, и так далее. И так далее. Есть у нас и по Гагре ряд объектов, и по Гудауте ряд объектов, подведомственные Абхазуниверсалторгу. Мы сейчас написали письмо о передаче всех этих объектов в Госкомитет по госимуществу. Будем подписывать с ними инвестиционное соглашение, по которому будем требовать в течение года, или может там чуть больше, в зависимости от объема вложений, требовать о его восстановлении и функционировании дальнейшем. Те объекты, которые сегодня не нужны ведомствам, мы их будем просто изымать. За неисполнение условий договора аренды в арбитражный суд Абхазии было направлено 7 дел. С неплательщиков арендной платы судом в пользу государства наложено взыскание в размере 13 миллионов рублей. С арендаторами 3 объектов Гудаутского кирпичного завода, бывшей спортбазы в поселке Цандрыпш и небольшого причала в Гулрипше договоры расторгнуты. За прошедший год на рассмотрение в арбитражный суд было направлено 7 дел по взысканию задолженностей у арендаторов, по расторжению договоров, в том числе и договора купли-продажи. То есть это вот в свое время нашумевший вопрос о приватизации ДГТФ. Там, значит, по ДГТФ пока еще слушания идут в суде. По аренде 3 договора расторгнуты, и по 3 договорам тоже ведутся слушания по взысканию задолженности. Если в 2017 году государственный бюджет получил от приватизации объектов госсобственности более 170 миллионов рублей, то в прошлом году было заключено 9 договоров купли-продажи на общую сумму 106 миллионов 263 тысячи рублей. По ранее заключенным договорам в бюджет и приватизационный фонд поступило около 85 миллионов. В 2018 год было подготовлено 7 проектов постановлений Кабинета министров о включении объектов в перечень подлежащих приватизации республиканской собственности и утверждению условий их приватизации. Также нами на основании самого закона о приватизации и положения о конкурсе были объявлены и проведены 3 конкурса по продаже объектов республиканской собственности. По итогам конкурса с победителями были заключены договоры купли-продажи. 9 победителей выявилось. Общая сумма по всем объектам, значит, цена продажи более 106 миллионов рублей. Из этой суммы в бюджет поступило около 85 миллионов рублей. Также в бюджет и приватизационный фонд перечислена сумма госимуществом, сумма в размере более 18 миллионов, это по ранее заключенным договорам. Итого, подводя итоги, за 2018 год можно сказать, что госимуществом перечислена сумма более 103 миллионов рублей. Все еще актуальным остается вопрос составления реестра, в котором будут отражены все объекты госсобственности, отмечалось на коллегии. Для этого необходимо более тесно взаимодействовать с министерствами, ведомствами и администрациями городов и районов страны. Чтобы иметь возможность отследить переток республиканской собственности в муниципальную, а затем и в частную, необходимо создать унифицированную электронную систему, говорят в Комитете по госимуществу. Только в этом случае процесс приватизации будет иметь должный контроль и прозрачность.